Всем здравствуйте! Опять что-то сбегал, увидел и хочу вам рассказать. Вот на своем живом примере просто. Э -э вот есть такие модемы, есть модем Мегафон, есть модем э -э Билайн, есть модем, который USB, который вставляется в компьютер. Есть модем МТС, есть модем Связной. Это вот что я в наличии видел вообще продается. Но есть разные фирмы другие, которые то есть, всеядные они питаются всеми симками вот это правильно то есть вот если брать нужно обязательно который, все симки зачем иметь три разных лучше иметь один и это меньше телодвижения будет этот модем достал это лишние движения нужно иметь один чтобы он питал чтобы он был всеядный а вообще у меня такая мысль вот сейчас пришла в голову то что лучше лучше иметь это к разработчикам компьютеров относится, не, не таких, не персональных, а ноутбуков и нетбуков. Вот. Почему вы, вы же умные люди, вы компьютеры придумываете, а я вот, а я просто, я не умный человек, я умный зайчик. Вот. Почему вы не строите модем в нетбук или в ноутбук? Почему, почему, объясните мне дураку, я не, я не дурак, я умный, вот. Вот мне нужно объяснить, так по умному себя понял, почему вы не устраиваете? Объясню почему. За вас даже. Потому что вы на этих модемах отдельных разных фирм зарабатываете деньги. Так что лучше купить один какой-то и не тратить лишние деньги. Потому что модем сейчас стоит 1200. Каждый. Это 3600, чтобы взять разных три модема. А у нас какая ситуация? Тут ловит, там не ловит. То есть тут не ловит этот, поставлю этот. Так что это экономия просто средств. А вообще мое пожелание, это не просьба, это просто пожелание. Я бы хотел приобрести нетбук, чтобы модем был там встроенный заранее. И не бегать отдельно потом. Здесь я купил, а потому что я всегда покупаю еще где все подешевле. Но я не вижу смысла тратить лишние деньги. А если я хожу, бегаю, что-то еще подешевле, я питаюсь все равно информацией. Я на работе всегда. Так что мой совет вам, разработчики, уважаемые разработчики, вы умные люди, стройте, пожалуйста, модем в нетбуке или в ноутбук, чтобы я не бегал и не делал лишних движений. Спасибо всем за внимание.